Здравствуйте. Подписчики моего канала попросили подробно рассказать, как устроена вот эта вся моя система. У меня на канале есть видео, где я при ремонте разбирал, болгаркой пропиливал стенку, и пыль вся со штробы уходила. Все я очищал, чтобы не вылетало в помещение. Итак, вот этот циклон, это зовется он фильтр грубой пускай очистки от примесей, от камушка, все. Вот в этот край шланги одевается щетка или что там еще, уже непосредственно собирается пыль, которая проходит сюда. Все тяжелые, в общем, взвеси, камушки там, что попадается, они падают в бачок. На видео есть там. В бачке все остается. В бачок можно водички налить. Дальше, здесь у меня вот в этом отверстии по 90 градусов, вот такой на 50 миллиметров уголочек одевается также, ну, соединяется, он выходит через эту гофру уже. Гофра, естественно, уже не с той системы, просто я нашел, какие есть сейчас, чтобы показать. Все заворачивается, все эта система вся из сантехники собирается хорошо. Желательно вот эту гофру, чтобы было растянуто, потому что в этих ребрах очень много тоже остается пыли. Дальше падает сюда, и все это вакуумом тянется, в конечном итоге все это пылесос тянет. Попадает сюда в воду, значит, там бурлит она, аж она получается вся как бы пена воздушная. Дальше уже подчищается. И уже сюда идет, ну, пускай влажный воздух, опять же по этой гофре, и уже вот в это место вот падает вниз. Ну, там почти так, взвесь есть маленькая, пыльная. И вот этот фильтр с поролона, желательно вот его бы сделать синтепона, диск такой, потому что фильтр влагу, он, вот этот поролон влагу сильно набирает. Он, и, ну, потом тяжело его, приходится иногда или второй диск запасной, у меня было 3 диска, я этот стирал, сушил, а другой вставлял. И уже вот сюда, в это место, это вставляется шланг от пылесоса сюда. Все, пылесос уже тянет, там уже грязи, пыли нету в нем. И желательно, значит, чтобы в пылесосе было регулируемый подсос можно делать больше, чтобы лишний воздух засасывал. Потому что если сильный пылесос будет, то откроешь, может вот эти сплющить. Особенно вот здесь, который у меня зеленый бачок, его сплющивать начинает. Я пробовал мощным пылесосом. Но для ракеты вот у меня, как на видео, значит, всего хватало. Ну вот так. Сейчас я покажу, что и расскажу, как внутри здесь бурбулятор работает. Вот показываю, как устроен мой водяной бурбулятор. Сюда поступает, значит, еще пыль, там взвеси, песочек всякий, и падает вниз. Здесь налито вот так у меня воды. Это я наливаю под ракету. Если мощный пылесос, можно больше, а можно меньше, кому как понравится. Что у меня здесь устроено? Здесь у меня абсолютно ничего нету. Принцип такой. Вот у меня что. Это взято от друшлака какого-то, от овощи мыть. Внутри вот это двигается тоже сантехническое. Выше, ниже поднимать. Ну, я делаю так, чтобы сантиметра она 2, но было вот так погружено где-то вот так в воде. Вот. Чтобы размешивалось с водой. Дальше. Она вот в таком состоянии вот все ставится. Здесь очищается, когда вакуумом тянет, там получается бурление, и вся эта пыль, взвеси перемешивается с водой. Периодически надо менять ее. Здесь видно уже, как она темная будет, видно. Когда уже воздух выходит, и чтобы не захватывало туда же в этот в сифон, вот здесь еще ведерко из-под майонеза еще сделано. Вот там, вот здесь отверстие в донышке, и уже он как бы захватывает вот в эти отверстия, уже непосредственно вот в этот отсек выходит, здесь шланг одевается, уже более-менее он чистый, но все равно влага есть, все равно еще надо отделять. Ну а дальше, в общем, там
такая система, что уже и влагу отделяет. Вот так он устроен у меня. Собственно, если я вот этот циклон с видео подглядел с YouTube, а вот эту пришлось мне думать самому. И в банке 5-литровой, и вот эту я уже сам придумывал. Делали ремонт, чтобы как можно меньше пыли было, грязи там, иначе там вообще невозможно было дышать бы. Ну и вот здесь я также вот им пользуюсь. У себя в квартире не раз выручало. Потолок хорошо, когда заселялись, панельные дома, шлифовать стены было. То же самое, вибромашинка, шлифмашинкой, шланг одевал, то же самое сюда. И пыли никакой, потому что уже жилое помещение у нас здесь. Очень хорошо помогает, очищает пыль. Это даже в жилом помещении. Вот мою систему собирает, только без циклона, без этого, без грубой очистки. А вот этот непосредственно сюда вот поступает уже вот в это место шланг, который, ну, пыль поступает, пыль, грязь. И отсюда уже поступает в этот, обязательно в 5-литровую банку с фильтром. Ну а с банки уже поступает, как говорится, уже на пылесос.